В целях государственной поддержки семьи и материнства в Тверской области для многодетных матерей в 2006 году была учреждена высокая награда Тверской области Почетный знак Слава матери. Награждение производится распоряжением губернатора Тверской области. Мне хочется от имени нашего губернатора Дмитрия Вадимовича Зеленина, всей администрации поздравить всех мам нашей Тверской области с праздником Днем Матери. Это замечательный государственный праздник, который мы, конечно, будем отмечать, отмечать вечно, сколько существует мамы, а мамы на земле будут всегда. Мы в последнее время очень много говорим о демографии. О том, что она у нас в России складывается не совсем благополучно, о том, что нужно больше рожаться, со здоровьем матерей, детей, и все это правильно, все это справедливо. И мы помним о том, что демографию без нас, женщин, улучшить ну, никак невозможно. И зависит очень много от того, как к нам, женщинам, к материям будут относиться. Наверное, вы со мной согласитесь, что, к сожалению, шли в прошлое те традиции, когда мужчины уступали женщинам места в автобусах. Сегодня в общественном транспорте, так, правильно, все заулыбались, сегодня в общественном транспорте такое наблюдать просто не, не приходится. И задача эта общая наша заключается в том, чтобы статус матери, статус женщины, статус семьи, женщины, имеющие детей, повысить до такого уровня чтобы каждый человек понимал, это то, что требует внимания, заботы, искренности, любви, если хотите, почитания. С праздником спасибо вам огромное, здоровья вам и детям. Будут дети здоровы, да, и мы будем счастливы. Спасибо. Галина Павловна имеет 43 года трудового стажа. Да, конечно, это И огромный стаж воспитания новых граждан России.